Хочешь, чтобы следующая серия вышла быстрее? Поставь лайк и напиши комментарий под этим роликом. Всем привет, дорогие подписчики и зрители канала, с вами Локи, и мы продолжаем карьеру за Динамо СПБ ФК-24, это карьера с модом РПЛ. Ребята, многие спрашивают, моды только на ПК, на консоли моды на фифу невозможно установить. Но у нас сегодня серия стартует матчем в Кубке, мы продолжаем биться на групповом этапе Кубка России. И, к сожалению, в первой встрече мы уступили Тульскому Арсеналу 3-1, ну а как мы видим, Родина уступила Химкам, с которыми мы сегодня как раз таки и встречаемся. Нам нужно пытаться, ребята, вырывать очки, хотя бы как-то биться за проход, хотя бы на втором месте, но сделать, понятное дело, это довольно сложно. Вы поддержите нашу команду своим лайком, ребят, напишите комментарий, если здесь впервые, обязательно подписывайтесь на канал, по ссылкам в закрепе переходите в наш телеграм, там вы всегда будете в курсе выхода новых серий, анонсов, уведомлений, голосований, уведомлений о стримах, стримы у нас на Твиче и на Ютубе, ссылочка на Twitch канал есть также в закрепе, и там же есть ссылка на мой второй канал с прохождением, названием Фандом Лига. На втором канале у нас сюжетные игры. Сейчас мы там проходим Red Dead Redemption 2, играем в экспедицию от создателей Mad Runner и SnowRunner, ну а также проходим карьерку в WWE 2K24. Вот состав Химок, у них 2 матча, 2 победы, у них 2,5 звезды, по факту они даже посильнее Тульского Арсенала, с которым мы играли. Ну и как мы видим, у них капитан Панченко. Ну и давайте тогда начинать. У нас сегодня команда чуть-чуть такая подуставшая, но поскольку мы делали ротацию, сегодня многие ребята все-таки отдохнули. Ну и давайте начинать. Химки чаще играют по флангам, поэтому нужно быть очень внимательными. Хорошо, что сегодня у нас оборона выходит в хорошей форме. Обидно, конечно, было проиграть в первой встрече, но там Тульский Арсенал действительно как-то был посильнее, а нам, как и в большинстве моментов, бывает просто где-то не везет, не получается забить. Но будем надеяться, что сегодня наша команда все-таки сможет дать бой и зацепиться за первые очки в группе. В прошлый раз мы с Тульским Арсеналом на первых минутах пропустили, поэтому сейчас важно будет, наверное, все-таки попытаться именно первые минуты сыграть аккуратно. Было микронарушение. Передача в центр. Опасный момент. Не было офсайда. Офсайда не было, но Яшин, ребята, вступает в игру. Вот и первый момент. Новая атака. Здесь уже даже Альварадо пришел помочь. Химки хорошо давят. Ну и по итогу удар от ворот. Мы смогли выжить соперника подальше. Танков. Пытался прорваться по флангу, но его сразу же 2 игрока Химок встретили. Ну а вот теперь мы пытаемся уже прессинг навязать и заставляем вот так вот, не глядя, к центру выбивать мяч. Коршунов. Снова чуть-чуть ему не хватило здесь ловкости, чтобы мяч сохранить. Надо поддавливать соперника. Как только мы навязываем прессинг, они начинают ошибаться. Сейчас как раз большими силами именно по флангу идет в атаку соперник. Здорово. А вот теперь уже попытка контратаки в исполнении нашей команды. Альварадо, где же ты? Ждем его забегания. Альварадо. Удар с левой в дальний, мяч попадает в перекладину и уходит за пределы поля. Ну вот, левая Альварадо сейчас могла помочь. Обидно, что вот у нас 2 нападающих, конечно, на них положиться не всегда получается. Что Умаров, что Танков у нас такие тяжеловесы. Долго здесь раскатывают по флангу. Передача в центр. Мы пока перекрываем зоны. И они никак не могут найти вот эту вот лазейку у наших ворот, чтобы либо сделать передачу, либо пробить. Удар прошел, накрыли. А вот здесь здорово. Гавриленко. Гавриленко здорово прокидывает на Шикова. Шиков. Выход 1 на 1. Удар Шикова. Вратарь вытаскивает. Почему так слабо? Почему так слабо, Шиков? Ты же мог забить. И лучше.
Но не получилось, к сожалению. 38-я минута. Солошиков. Пас в центр. Альварадо. Ну а вот тут его уже не пускают. Здесь здорово. Ну и Танков. Теперь уже ты. А Танков освободил зону. Удар по воротам есть. Это снова Шиков. И на сей раз угловой уже с другого фланга. Концовочка первого тайма. А давайте попробуем, может быть, навесить. Гавриленко, подача. А там никого. Там никого не оказалось. Танков навязывал борьбу, но на этой борьбе первый тайм подошел к концу. Пока 0-0. Начинаются вторые 45 минут. Мы выстояли в первом тайме. Соперник довольно много времени проводил у наших ворот. Альварадо. Классно здесь на Шикова прокидывает. Шиков понесся в штрафную. Но вот тут не получилось. Не хватило снова резкости. Чуть-чуть не хватило резкости, чтобы мяч сохранить. Артега. Пытается сейчас перекрыть зоны. Этим флангом Химки не атаковали в первом тайме. Удар есть в ближний. И просто на отбой. Пока хотя бы так. Начинает прям нагнетать обстановку. У наших ворот соперник. Здорово продавили. Ну, бежать, Танков, бежать! Передача пяточкой. И здесь на Альварадо чуть-чуть не получилось. Заброс штрафную. Альварадо, удар и гол, ребята! Не было никакого офсайда. Альварадо на 59-й минуте открывает счет в этом матче. Здесь прервали передачу, но дальше Танков доработал. И Альварадо, ребята, смог просто какой-то безумный мяч обработать и дальше с левой ноги послать его в дальний угол. Это 1-0. Гавриленко поле покидает, потому что он очень сильно устал. После этого матча хотя бы будет такой небольшой перерыв, где команда сможет восстановиться. Но сегодня нужно отдать вновь все силы. Классная передача от Шикова. Альварадо второй забьет. Ребята, дубль Альварадо. 65-я минута. Вот и этот парень начинает приносить пользу команде. Вот именно с такими соперниками, конечно, его уровень чувствуется очень здорово. Гудит стадион. Негодуют болельщики Химок, потому что они ждали сегодня победу. Я думаю, не менее крупную, как и Тульский Арсенал в первом раунде нам принес. Но здесь уже Альварадо с правой шьет в ближний. И не успевает голкипер Химок просто отбить мяч. Это 2-0. Наша маленькая трибуна болельщиков ликует. Но, ребят, еще ничего не закончилось. 67 минут сыграно. Здесь Каримблума качнули на фланге. Химки в новой атаке. Прошла передача, удар. И это было супер опасно. Яшин не попал по мячу. Вот и Химки начинают делать замену. Альварадо. Но здесь надо карточку давать. Но мы продолжаем пока атаку. Хорошая передача в центр. И надо бить. Еще один удар в дальний. На сей раз уже вратарь вытаскивает. Ну а вот отложенный штраф. Отложенная желтая. Где Альварадо вот так подсекли сзади. Попов сейчас показывает своим партнерам. Нужно успокоиться немножко, ребята. Не надо торопиться. Альварадо. Сегодня его день, ребята. Сегодня день Альварадо. Он бьет еще раз по воротам. Химки уже в нашей штрафной. Опасно. Удар в ближний. Яшин тащит. А залетали у нас такие. У нас выходит Шмидт и выходит, ребята, боковой. И Шилов. Здесь уже вратарь в штрафной. Момент, удар. И Химки один гол забивают. Уже в добавленные минуты Химки со стандарта очень классно разыгрывают. Это вот скидочка с ближнего угла вратарской на дальнюю. И Волков поражает наши ворота. Но не успели, видимо, еще разобрать соперника после замен. Ну, здесь нужно, ребят, просто потянуть время.
И все. Это победа. Это первые 3 очка на групповой стадии Кубка России. И битва сегодня получилась просто не на шутку. У нас моментов было не так много, но очень здорово, что мы смогли реализовать то немногочисленное количество. Ну и Альварадо сегодня просто герой матча. В чемпионате мы идем на 2-м месте. Спартак Нальчик вырвался на 1-ю строчку. Ну а вот Пятигорск уже, ребята, 3-й. 21 очко у них. Они начали проигрывать, начали играть ничью, терять очки. И это нам на руку. Ну и мы играем, конечно, не без поражений, не без ничейных результатов. Кубань Холдинг, мы едем к ним в гости. Вот состав их команды. Они в хорошей форме. Ревазов там опять в старте, ребята, и мы хорошо его помним по его прическе. Хоть и на фотке, как мы видим, он не похож, но в игре он отличался. У них 2 победы, 2 поражения, 1 ничья. Ну а вот состав нашей команды на сегодняшнюю игру. И сегодня Умаров выходит на острие атаки. Сегодня с первых минут Сергеев, Шмидт, Боковой. Новицкий попросился в старт. Ну и погнали. Сейчас уже, ребята, тот этап карьеры, когда нам нужно выжимать максимум из каждого матча. Время ошибок прошло. Соперники тоже набрали ход. И нам нужно сейчас доказать, что мы, ребята, не так просты. Давайте начинать. Мы разводим мяч в центре. Умаров откатывает партнеру. И, ребята, понеслась. Кидает прорыв Артегу. Артега на ложном замахе проскакивает мимо. Хорошая передача, Умаров. Еще момент, и здесь не попадает Боковой. Аккуратненько в притирочку со штангой. Это был хороший момент. У нас 4-я минута. Давайте сюда направо на Альварадо. Он мяч на грудь принял. Передача в центр, а вот отсюда можно бить. Мяч рикошетит и уходит на угловой. Пытаемся сдержать соперника. Отлично. Но они все равно продавливают. Подача на дальнюю штангу. Какой момент. Какой момент. И вот как раз, ребята, Ревазов. А у нас пока никак не получается это сделать. Вот только-только смогли мяч выцепать из-под ног соперника. Умаров играет на Гавриленко. Пас на Артегу. Артега разгоняет сейчас атаку. Артега катит в центр. А мяч не доходит до партнеров. И Умаров здесь тоже вроде и цепанул футбольный снаряд ногой, но сохранить его для команды не сумел. 3-2 по ударам в пользу нашей команды. Ну, как вы видите, на табло-то нули. Обе команды, в принципе, заряжены, ребята, на борьбу. Но не все получается. Новицкий пытается встретить соперника. Прошла передача в центр. Удар есть. Яшин, ну что ж ты, почему ты не пошел дальше забирать в руки? Вот иногда я просто поражаюсь. Я зажимаю кнопку, он шел к мячу, но решил почему-то прыгнуть. Умаров. Это твой шанс, Умаров, надо продавливать. Хорошая передача, Шмидт. Игрок молодежной академии, ребята. Шмидт забивает гол на 60-й минуте. Просто посмотрите на этого добряка, ребята. Но здесь разыграли здорово. И вот как раз, помните, в концовке первого тайма я сказал, что Умаров еще что-то сможет показать. И вот здесь он действительно начал таранить соперника. Дальше хорошая передача Гавриленко. И Шмидт, ребята, забивает гол. Магнус Шмидт. 60-я минута. Первый гол в 4 матчах. Получилось прорваться по флангу. Новицкий далеко мяч не смог отбить. А здесь аккуратно. Яшин забирает мяч в руки. И Альварадо открывается. Но пас не получился. Есть задумки у нашей команды, но, к сожалению, не всегда получается с исполнением таких тонких передач. Ревазов играет налево. Альварадо. Прошел пас, а на дальней штанге никого. Ребят, просто настоящая мясорубка сейчас, штрафной. Удар по воротам есть.
Никакого пенальти. Ревазов. Да отбейтесь вы уже. Все, кто были свежие игроки у нас на скамеечке запасных, выходят сейчас на поле. Альварадо, хороший пас на Орлова. Орлов. Передача здесь на Альварадо. Никакого офсайда. Умаров. Скидка в центр. А дальше... ребята, снова бойня. В штрафной, но уже в штрафной соперника. Не смог прокинуть мяч на Умарова. Ревазов. Наверное, самый активный сегодня из футболистов Кубани. А здесь Умаров. Молодец, продавил. Потянул немножко этим отбором время. И мы выигрываем с минимальным счетом 1-0. Очень важные 3 очка сейчас. Гонка продолжается. Соперники не сдаются, но и мы сдаваться не намерены. Ну а вот как раз и встреча, которую, возможно, многие ждали. Мы встречаемся с Машуком из Пятигорска, которые как раз идут сейчас на 3-м месте, а до этого они лидировали на протяжении, там, по-моему, даже 6 туров. Они вообще не уступали первую строчку, но, как мы видим, сейчас Спартак Нальчик вырвался на 1-е место, и у них так же, как у нас, 8 побед, но у них на 1 поражение меньше. Они, ребята, пропустили чуть больше, забили столько же. Пятигорск забил даже на 2 гола больше, чем и Спартак Нальчик. Ну и давайте посмотрим, что из этого получится. Смотрим на их состав. Вот таким вот выглядит их состав. И он довольно интересный. У них 2 победы, 2 ничьи, 1 поражение. Есть 2 игрока, на которых сделан акцент. И они играют по стандартной схеме. Так же, ребята, как и мы. У нас сегодня все сильнейшие выходят на поле с первых минут. Ну и поехали. Я посмотрел ради интереса на развитие наших игроков. Ну, плюс-минус, каждый из них уже +1, +2 подкачивает. У нас, кстати говоря, Яшин набрал уже +2 к рейтингу. Довольно неплохо Гавриленко, Коршунов подкачиваются. +3, по-моему, кстати говоря, у Танкова. Но вот Шиков уже возрастной, у него рейтинг падает. Так же, как и у Умарова. Вместо них нужно будет смотреть каких-то новых ребят. Но, конечно, я начитался после прихода Альварадо комментариев, мол, все, перестаю тебя смотреть. Как так? Игрок с рейтингом 77 пришел в команду. Ребят, когда я его подписывал, я честно признаюсь, я даже не знал, что этот игрок, во-первых, играет в сборной, а во-вторых, что у него рейтинг 77. Потому что, как вы видели сами, он был неотслеживаемый у нас еще по рейтингу, и я без понятия был, какой он был у него. Здесь каркас ворот спасает. Будет ли добивание? Добивание есть. Яшин еще раз вступает в игру. Ну и пока, как мы видим, Альварадо у нас только в Кубке России в одном матче показал себя. И то, возможно, это был просто какой-то мимолетный моментик. Ой-ой-ой. Неприятный эпизод. Коршунов. Артега. Дал пройти сопернику, подача на дальнюю штангу. Яшин здесь спокойно забирает мяч в руки, а вот теперь уже контратака. Танков. Передача на Альварадо. И вот тут он не бежит. Ну, я не понимаю эту команду просто, ребят. Эти низкие рейтинги, они иногда играют как будто сами по себе. Там, где надо бежать, он не бежит. Там, где не надо трогать мяч, он, наоборот, лезет первее остальных. Как работает, не знаю. Вот здесь ошибка соперника. И теперь же нам нужно поддавливать. Гавриленко. Пас на дальнюю штангу, но слишком сильно. Там еще и офсайд был. Не было офсайда. Коршунов. Коршунов бежать. Корж залетает в штрафную. Его удар в дальний. Голкипер парирует. Альварадо. Еще момент. И снова вратарь вытаскивает. 2-3 по ударам в пользу гостей. Здесь чувствуется в этом матче, что никто не собирается сегодня уступать. Разыгрывается сейчас 2-3 место в турнирной таблице. И сейчас ничья в этой встрече только на руку Нальчику, который занимает первую строчку. Им выгодно, чтобы мы потеряли очки. Надо простреливать. Прострел есть, никто не успевает. Гавриленко. На Артегу делает скидку. Удар по воротам есть. И угловой.
Пятигорск в атаке. Заброс на дальнюю штангу. Мощный такой был удар по нашему игроку. Ну и посмотрите, как разыграли. Я думал, сейчас, если пойдет передача еще вперед, то будет очень сложно. Ну а тут потеря. Гавриленко играет на Артегу. Я что-то не вижу у нас, ребята, Коршунова. Прошла передача. Ну же, Шиков, удар. И Шиков забивает гол. Шиков забивает гол, ребята, за 15 минут до конца. Да, вот хоть мы видим, что он уже староват, рейтинг у него падает, но во многих матчах именно он, ребята, помогает команде своими голами, своим напором. Ну и здесь не успевает среагировать голкипер Пятигорска Шиков. Забивает свой уже 4-й гол в 10 матчах в этом сезоне. У нас Орлов выходит на поле. Артега отпустил соперника, подача на дальнюю, но повезло, что пролетели футболисты Пятигорска мимо. Как он здорово здесь разобрался. Ну же, пустые ворота, и почему не успели добить? Ну вы серьезно? Ну с таких-то моментов нужно посылать мяч в пустые. Еще одна подача в штрафную. Удар есть, и гол тоже. Вот так вот, ребята. Не забиваешь ты, забивают тебе. Это закон футбола. И здесь мы не добили мяч в пустые ворота, и Пятигорск сравнивает уже под самый занавес. Я думаю, сейчас болельщики и футболисты «Спартак» Нальчик ликуют. Ликуют, ребята, потому что ближайшие преследователи теряют очки. Сколько Реф добавил? А он ничего не добавил, ребята. Мы и так переиграли. Звучит финальный свисток, к сожалению. Здесь только лишь ничья. Не смогли мы удержать победу, но стоит отдать должное, соперник тоже бился, старался и по итогу был вознагражден. Ничья 1-1. Увидимся с вами в следующей серии. Поддержите видео лайком, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Залетайте в телегу, на Twitch и на второй канал с прохождениями. С вами был Локи. Увидимся. Пока-пока.